Педагоги сада совместно с воспитанниками провели интеллектуальную викторину на тему сохранности леса, природы, животных и растений на земле. Разделившись на две команды, ребята соревновались в познаниях об окружающей среде, правилах поведения в лесу. Каждая команда представила заранее подготовленную сценку по теме природы и участие человека в процессе сохранности природных ресурсов. Разбегайся кто куда! Хулиган идет сюда! Его я знаю хорошо! Ой, будет тем нам нелегко! Дети – это как растения, мы их выращиваем с самых маленьких семян, можно так сказать, да. И чтобы они вырастали уже и понимали, что нельзя наносить большой вред и урон нашей экологии, нашей окружающей среде. Ребята узнали из викторины много полезного и нового. По завершению команда победителей получила медальки и вкусные дары природы. Лес нужен, чтобы давать животным корм и дом. Человеку хороший кислород и дрова. Если не будет леса и не будет дома для зверей. Там не должен случиться пожар и должно, чтобы не было мусора быть. Берегите лес! Елена Давыдовская, Вадим Моисеев, Юргинская служба новостей.